Ассаляму алейкум рахматуллахи ва баракатух. Мир вам, милость Всевышнего и его благословение. Уважаемые зрители, сегодня хотелось бы поднять одну тему, которая очень актуальна во все времена. Это тема ответственности по долгам. Причем долгам разного характера, но мы, наверное, здесь больше будем концентрироваться о долгах материального характера, денежные долги. Насколько важно следить за тем, кому мы даем в долг, насколько важно следить за тем, кому мы должны. И какие последствия ожидают человека, который легкомысленно относится к долгам. Но в первую очередь хотелось бы процитировать аяты священного Корана, где Аллах Субхану ва Тааля в суре Ан-Ниса, женщин, в 58-м аяте говорит: Бисмилля. «Инна Аллах я'мурукум ан туаддуль аманати иля ахлиха, ва ида хакамтум бейнан наси ан тахкуму бил адль. Инна Аллах ни'имма я'идакум бих, инна Аллаха кяна сами'ан басира». Поистине Всевышний Аллах Субхану ва Тааля приказывает вам, я'мурукум ан туаддуль аманат, чтобы вы выполнили вверенные вами обязательства. То есть те обязательства, которые лежат на вас, материального характера в том числе, вы должны их выполнить по приказу Всевышнего. Поистине Всевышний вас наставляет, поистине Всевышний слышащий, видящий. Аллах в этом аяте говорит о том, что понятие долга это очень важно. Однажды пророк Мухаммад, саллиллаху алейхи вассалям, услышал от Джибриля великую весть о том, что те мусульмане, которые защищали безопасность, защищали свою родину, защищали свою религию и в защите погибли на поле боя, мы, мусульмане, их называем шахидами. Эти шахиды были и в нашей истории, шахиды Великой Отечественной войны, наши предки. Так вот, об этих великих людях, которые не побоялись потерять свою жизнь ради безопасности своих близких, семей, своей религии, это великая честь и достоинство, самый высокий уровень пред Всевышним. И пророк Мухаммад, алейхиссалям, от Джибриля слышит радостную весть, что они непосредственно все войдут в рай. Пророк, алейхиссалям, переспросил: неужели все они войдут в рай? Неужели никакие грехи их не остановят? На что Джибриль ответил: все, за исключением долга. Субханаллах, даже великомученик не попадет в рай, если у него были долговые обязательства. Также приводятся еще другие обстоятельства жизни пророка Мухаммада, алейхиссалям. Однажды он посетил погребальную молитву одного из своих сподвижников. Вы представляете, что такое молитва пророка за кого-либо? Когда либо пророк, алейхиссалям, поднимал свои руки и делал дуа, прошение у Всевышнего за кого-либо, эти молитвы принимались моментально. Все просьбы, все молитвы пророка, алейхиссалям, за людей, которые его окружали, за сахабов, за будущее поколение, все они были воплощены и были исполнены, все это знали. И поэтому они пригласили пророка, алейхиссалям, прочитать погребальную молитву дуа за усопшего, за умершего. Пророк, алейхиссалям, спросил: а были ли долги у умершего? И его знакомые люди сказали: да, были долги у умершего. На что пророк, алейхиссалям, сказал, что не поможет моя молитва. Из-за того, что даже молитва пророка не поможет должнику, пророк отказался читать погребальную молитву. И только тогда, когда обязали его знакомые вернуть за него все долги, взяли на себя все денежные обязательства, только тогда пророк прочитал погребальную молитву. Приводятся сборники Табарани, изречение пророка, алейхиссалям: должнику, имевшего возможность вернуть долг, но не сделавшего это, ежедневно будет записываться грех притеснителя, то есть грех тирана, грех такого человека, который совершает серьезные несправедливые действия. Не дай Аллах нам попасть в такие ситуации. Ну, говоря о денежной ответственности людьми друг перед другом, нужно еще понимать, что есть и другая ответственность, например, ответственность по долгам пред Всевышним. Иногда мусульмане легкомысленно относятся к своим обязательствам пред Всевышним. А они, помимо ежедневных поклонений, намазов, имеют еще другой характер, как, например, выплата обязательного заката. Некоторые люди живут в милости Всевышнего, имеют деньги, большое количество вкладов, активов, товаров, результатов сельскохозяйственных угодий, да,
какие-то пахотные земли благородные, то есть живут в достатке по милости и по милости Всевышнего, оказанную им, но не чувствуют благодарности за это и не платят закат. Ведь закат не так велик. В некоторых ситуациях это всего лишь 2,5%, в некоторых ситуациях 5%, за редким исключением 10% для сельскохозяйственных угодий. И даже такие небольшие проценты в пользу нуждающих и бедных, в пользу развития ислама они не платят и умирают. Тут возникает вопрос. Они не платили закат, а должны были выплачивать. Они не восстановили свои посты Рамадана, а за невосстановленный пост Рамадана человек преклонного возраста, который не в состоянии его самостоятельно восполнить, он должен кормить бедняков. Кормление бедняков – это тоже денежное определенное обязательство. Он не выполнил хадж, хотя у него было здоровье и были деньги, мог кому-то доверить его. То есть вот эти духовные ответственности религиозного характера тоже не выполняются людьми, к сожалению. И однажды к пророку алейхиссалям приходили и спрашивали, что так, мол, и так, мой близкий родственник умер и не успел выполнить вот эту духовную материальную обязательность. Выполнить ли мне за него, совершить ли мне за него, на что пророк алейхиссалям сказал: «Аддейну Аллахи ахакку биль када». Долг пред Всевышним более заслуживает исполнения, чем перед другими людьми. Ну, тут хотелось бы о некой градации исполнения грехов проговорить. Исполнение долгов, прошу прощения, проговорить. Насколько важна первостепенность, второстепенность и так далее относительно выполнения долгов. Потому что долги разные, как мы сказали. Есть долги, если вдруг ты взял у кого-то в долг, просто в долг, беспроцентный, например. Или ты купил машину, но не оплатил ее. Или ты нанял работника, он оказал тебе услугу ремонта, услуга строения какое-то тебе построил, но ты ему не оплатил. Или у тебя есть долги по закату. Какие из этих долгов являются первостепенными? Конечно же, богословы говорят, самые главные и первостепенные долги – это долги перед людьми за оказанные услуги. Это долги перед продавцами определенных ценностей, за которые ты еще не расплатился. То есть долги договорного обязательства за ценности материальные, которые ты не оплатил до конца, за оказанную услугу, которую ты не оплатил до конца, они главнее всех остальных долгов. Следующим уровнем долгов идут долги пред Всевышним. Нужно закрывать долги по обязательствам заката. Следующим уровнем долгов идут долги перед людьми, которые ты просто взял в долг. Не за какой-то товар или услугу, а просто, будучи слабым, неспособным на какие-то материальные действия, попросил поддержки у друзей, знакомых, родственников. Это уже третья степень долгов. Что же нам делать, когда мы вдруг не успели выплатить долги, и тот, кому мы должны были, умер внезапно или ожиданно по стечению времени, старости? Несмотря на это, долг не прекращается и не прощается. Мы должны навестить его близких и родственников, признаться в этих долговых обязательствах и, конечно же, передать эти деньги, чтобы они были распределены среди его родственников согласно законам наследственного права. Помните, что даже самые святые люди в исламе не попадут в рай, если они имеют долговые обязательства. Чтите это, считайте и соблюдайте свои долговые обязательства. Мир вам, милость Всевышнего и Его благословения.